Виновен я. Так трудно произнести. Среди разора головлей шипящих. Содрать и жесть без принуждения спесь, дабы до срока не сокрыться в ящик. Разборкам нашим не видать конца, и нет нужнейших нам парламентеров. Не стоит нам оружием брецать, не лучше ли попятиться без спору? По крайней мере, нервы не трепал, и спал спокойно, помолясь с устатку. Враг лиходей пустил, по ветру пал, и наша горькая врагу до смерти сладко. Виновен я не повернуть язык, не вымолвить со вздохом слова сочетания. Язык из детства не к тому привык, не ждал, Господь его врасплох застанет. Слова упреков, гневных обвинений на самом кончике готовы сорваться, и их никто приказом не отменит, когда уста преобразятся в пасти. Но дух, владеющий собой, не в забытьи, он выше тех, кто крепости штурмует, просчитывает, что же будет впереди, подводное учитывает струи. Я виноват, разгневался, сказать спешил, и враг в строку впаял мою оплошность. Взад неспокойный тыщет сотню шил, и нас размазал, не соскребешь и ложкой. А надо бы молитвой откреститься, водой смирения пламень загасить, на задний план утишившись сокрыться, пока не выплюнул на берег гневный кит. Рассверепевший тогда бьют в пустоту, смирение тощее надежнее бастиона, доверие полнейшей молитве и Христу, прощенные ошибки в водовороте тонут. 4 марта 2008 года.